Да, блядь, поднимай, как Пошли, пошли. Да, поля, ты начал найти. а вы чему захватим промищенный, не скажете? Блядь, ты на камеру. А Со сброя в сумках? Нет. А что в сумках? Вот. Вы что представляете? Вы... Какой подраздел? за следует... Скажи, пожалуйста, что да. делает глава э, областной администрации в ночи? Ну, Но державных... с тобой хочет увидеться. Другой, другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, тебя Коломойского, блядь, надо увидеть. Мы освобождали здание Укртранснафта от русских диверсантов. Которую захватили. А ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как телка, блядь, своего неверного мужа. Игорь Валерьевич, так что. Ну что, Но ты, что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить? Или еще за что-то ты хочешь спросить, а? Давай про русских диверсантов спроси. что ты ни одного не поймал? Радио Свобода, блядь. Ты такая же свобода, блядь, как та, что в парламент не прошла. Тягнебоковская проститутка, блядь. Проверили документы сейчас и что вы выяснили? Документы выяснили, что нет задания на голосование от Кабмина, нет задания на голосование от НАК Нефтегаза, вообще нет никаких документов. Под видом э, этой самой, как она называется, э, милиции там или что-то была какая-то непонятная частная охранная структура. Ворвались, разбили стекла, травмировали людей, поломали кому-то руку. Все, сейчас все успорились. То есть обычная попытка какого-то жалкого рейдерского захвата государственного предприятия. А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял? Свободовец ты. Что ты замолчал? Ну а претензии. Что а? а ты молчишь? Говори, давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул? Ну а говори, ты ж свобода, радио свобода, знаменитая вещь. Поломала Советский Союз, свергла большевиков. За ООН упав всегда декларировал. А ты паспорта тут дежуришь или что ты еще дежуришь? Или презервативы использованные ты дежуришь? Где твой этот Лещенко? Ну, покажешь ты по своему телевизору или по своему интернету это? Алло, гараж. Еду к президенту с вот такими писульками и бумажками. И с его охранной структурой, которая якобы штурмовала. Что все ссылаются, дымчишин приехал, говорит, у меня команда сверху. Я говорю, а кто сверху? Я говорю, кто вам рейдерам разрешил захватывать госпредприятие, нарушение процедуры. Премьер уехал в этот самый в Брюссель. Кобалев уехал, никого нет, вы тышком нышком решили предприятия захватить. Вы не разокрали еще всех предприятия, так вы решили разокрасть это. Что ты молчишь? Кого вы бачили там всередину? Кого я бачил там? Там никого. Когда я пришел, уже никого не бачил. Потом приехал Демчишин, приехал Савченко, приехал этот новый пузатый, бывший СБУ. Я его спрашиваю, ты где работал? Он говорит, в СБУ Луганской области. Я говорю, контрабандой ты там занимался? Иди Луганскую область освобождай. Хоть ты приехал в Транснафту, тут все в порядке. А он в СБУ Луганской области Крым он освобождать не хочет Луганскую область он освобождать не хочет Он приехал здесь зарабатывать Мирошник этот Сам себя назначил Сам себя назначил Призначаю себя Приступаю до темчасового Выконания обовязки Видели? Посмотрите А как вы считаете, кто стоит за этим? А я не знаю Сказали Каноненко Руководитель, один из руководителей фракции БПП. Ну сейчас еду в администрацию президента, будем с этими бумагами разбираться. Кто за этим стоит. А те люди в форме, вам дома кто-то такие? Это какая-то, как-то называется нас варта какая-то. Киевская варта порядку или что-то такое. Но они быстро ушли. Ребята молодые, нормальные, правильные, без оружия правда были. Сказали, давайте вам лучше покинуть территорию, они покинули. Я говорю, вы кто такие? Мы охранники вот этого Мирошника. Где договор на охрану физического лица? Договора нет. Потом позвонил я разным людям, спросил, оказывается, это Каноненко их сюда прислал. В кальции физическое. Кто такой Каноненко у нас? Это министр у нас. Или это у нас директор парламента, или это уже новый президент у нас. Кто такой Каноненко? Я знаю, у вас там в свободе или в украинской правде он там интервью делает. Вот пусть спросите у него теперь, что делали его люди здесь. А, а чего важно про подростки удацем занимается. Это чтоб ты спросил. Я же уже ответил твоему коллеге. Так, как или тебе, тебе надо лично ответить? Ну, на Снимай камеру, зайдем за угол, я тебе расскажу. Угощение сделаю. Радио что вы еще ждете? Еще что-то, кто хочет еще комментарий? Комментарии хотите, скажите еще, вопросы задайте. Почему вы хотите А, хочете... а хочете... Что ты а очнулся? Отлыгался уже. А Давай, а прощу. А Спилкуваться? Хочу задать вопрос, как в Украине, в Киеве, в центре города происходят трейдерские захваты в стратегическом предприятии русскими диверсантами. Вот хочу задать ему вопрос. Как такое может быть? Под его именем, под его прикрытием. Вот сейчас буду спрашивать.